я делаю цветок-портрет. Покажи, какой. Вот такой. А потом вот это будет зад. Ага, мы потом посмотрим. А Лена у нас подстригает. Лен, покажи. Так, переворачиваем вот сзади. А я делаю то. Что ты делаешь, Лен? Я цветок делаю. Цветок. Лена очень любит подстригать, все время просит ножнички. Давай, показывай. Первое есть. О, иногда она рвет. Подожди. Вот у нас какой цветочек. Покажи еще последний зеленый кружочек. Вот. Ксюшке подарили, сегодня мы были на дне рождения, подарили фигурные ножницы. Видите? Они очень красиво режут. Красота? Угу. Еще последний зад. Давай. А, еще... Смотри, какой прикольный вентилятор. А можно я понажимаю? Я сегодня увидела в детском магазине, купила Лене и Ксюше по одному. Голубой, зелененький. Очень прикольная игрушка. Деткам понравилось. Я принесла в садик, там все попросили понажимать. 50 рублей всего стоило в детском магазине. Прикольно, да, Ксюш? На. Что мы им сдували на улице? Лужу, листики, еще опилки и еще одуванчики. Да, мы дули на одуванчики им, да, Ксюш? И лица. Это вентилятор. Подожди, сейчас. Вот, можно сдувать мусор. Еще вот такой вот в наборе с ножницами был штампик, кораблик, очень прикольный. Сейчас покажу. Нажимаем. Оп. Оп. Вот кораблик. Лена клеит. Приклеила, Лен? Лена тоже очень любит клеить. Давай. Она все мажет и все клеит. Послушайте меня. Подожди, сейчас я посмотрю, как Лена клеит. Намазала? Приклеивай на свою картину. Так, вот так, вот так. Приклеила? Давай еще клей. Давай, Ксюш, показывай. Так, засунула? Нажимай. Так, чуть-чуть пододвигай. А зачем ты вытащила? Вот, малюсенький кораблик. Вот мы делали много-много корабликов. Их можно запускать. Их можно сдувать вентилятором. Помнишь, мы дули? Да. Ураган. Лена опять что-то клеит. Лен, что ты делаешь? Клейка маленькая. Это что у тебя за картина такая? Портрет, наверное. Портрет. Мне кажется, Ксюша, это кораблик у нее плывет. Похоже на кораблик, Ксюш? Похоже очень. Сюда. Нажимай вентилятором. Вентилятором. Нет. Вентилятором подними чуть-чуть. Вот. Еще вот на эти. На бумажечки. Видишь, они летают. И вот на эти. Пониже опускай. А кто это сделал? Вот. Это я сделала, чтобы Лена сдувала. Делаем волны. Видишь, какие волны? Лена тоже хочет. Всем доброе утро. Я, наверное, никогда так рано не снимала. Еще нету даже 8 часов утра. Вот мы идем все в садик. Ленуська. Ксюнька, покажи. Вот, она вчера была на дне рождения. В субботу была и в понедельник. Ой, еще там что-то резинки подарили. Смотрите, у нас какой туман. Давно не было такого тумана. Но прежде чем снимать влог, хочу вам показать то, что я наснимала до этого. И начнем с очень вкусного и несложного рецепта. Для начала замачиваем бублики в молочке на минут 40. Это вот все, что у меня остались. Как раз решила сделать. И вот здесь вот у меня остался фарш с рисом. Это я делала фаршированные перчики. Я буду использовать его. Можно любой. Я включила духовку, чтобы она разогрелась. И смазываю противень подсолнечным маслом. Вот я разложила все бублики. И сейчас буду заполнять их фаршем. Лена тоже делает. Прям запихнула его. Один тут у меня, видите, сильно размяк. В общем, мы катаем комочки. Лен, показывай. Катаем комочки и вот сюда вот их немножечко вдавливаем, чтобы они туда, мяско у нас попало внутрь. И делаем бублики. Лена, катай комочек. Я обожаю бублики. Мы тут все ногти накрасили. Ксюша тоже, да. И Лена. К сожалению, перепала. Вот что у меня получилось. Сейчас я это поставлю в духовочку на 180 градусов на минут 15. Лена, ты что налепила? Да, тут.
Наши бублики подрумянились. Я сейчас буду сверху их сыром посыпать. И снова в духовочку еще на минутки 3 отправлю. Сыр надо помельче тереть, а то, видите, он у меня рассыпается. Вот так вот у меня получилось. Сейчас буду ставить. Ну и вот так вот это все выглядит в готовом виде. Сейчас буду пробовать. В общем, бублики получились. Ням-ням-ням, пальчики оближешь. Я приготовила их вечером, ушла спать, утром просыпаюсь, ни одного нету. Я говорю: Женя, ты что съел? Они были такие вкусные. Потом я приготовила, в общем, еще много. И детям нравится, и Жене, и мне. Советую попробовать. А теперь еще смотрите, что у нас происходит на стройке, чем мы там занимались. Смотрите, мы же доделали все перегородки, все до потолка, все там Женечка пропенил. Ай! Везде, все, теперь у нас коробка уже точно готова. Здесь у нас, правда, темно. И вот мы установили дверь. А там очень темно. Ой, она, походу, закрыта. Нет. Вот. Пожалуйста, здесь такой тамбур. Пока он очень темный. Все, пошлите отсюда. А вчера Женя выметал все комнаты. Видите, все чистенько. И вот здесь вот сбоку праймером все прокрасил. Вот, чтобы уже сегодня наплавлять. Везде, по всему первому этажу. Смотрите, какой у нас черный пол и белые следы. Хотите черный пол? О, красиво, да? Для начала мы раскатываем рулончик, отмеряем все, чтобы ровненько было, и отрезаем нужного размера. С небольшим нахлестом делаем друг на друга. Мы уже тут 2 положили. 2 полосы. Так что уже на опыте. Хотя Женя делал гараж таким способом. Так что он уже на большом опыте. Все ровненько по линеечке отрезается, отмеряется. Теперь по уровню. Все точненько, ровненько. Опа. Готово. Ну как линейка, да. Уже большая. Данную изоляцию мы будем делать только на первом этаже. Она будет защищать от влаги снизу. От чего еще, Жень? От всего. Ну, от влаги в первую очередь. Да. На втором такое не надо. Конечно, от влаги. Когда все разложено ровненько. Сохранение позиции. Женя с одной стороны аккуратненько заворачивает. Только до половинки. Вот, готово. Из такого положения мы будем сначала в одну сторону наплавлять, потом в другую. Сейчас будет самое интересное. Вот он, виновник. Баллон с газом и кровельная горелка. А еще мокрая тряпочка. А еще смотрите, какую штуку Женя соорудил. Когда он один работает, он так как бы греет одной рукой, а другой вот это вот рулончик раскатывает вот так вот. Крюк для раскатывания. Вот. Можете взять технологию. Она пока не запатентована. Вот, да. Включаем газ. Да прибудет огонь! Давай, попыхай. Я слабенько сделаю. Так, тряпочку мокрую. Вот так вот действует, идет процесс. Нужно погреть огнем, чтобы пленочка чуть-чуть попузырилась. И потом потихонечку разматываем. А я буду мокрой тряпочкой прижимать, когда огонь отойдет отсюда. Теперь моя работа. Моя работа вот такая вот. Смотрите, какой пар классный сейчас будет. О, как классно. Прижимаю хорошо. О, какой пар. Красота. О, огонь, пар. Весело у нас тут. Новый этап работы очень интересный. Такого еще не было. Наконец-то мы блоками разобрались. Да, все. Мы их тут вытаскивали все вместе, остатки все из дома выносили. О, прикольно. Сейчас будем еще туда наплавлять. Будет еще интереснее. Все доделали.
Наш черный пол превратился совсем не в черный, поэтому не советую вам делать черный пол. Видите на нем, как все видно. И теперь мы пошли следующую делать. Вот, будем эту делать. Здесь немножко посложнее из-за эркера. Вот у нас рубероид. Ой, размотай, какой он тяжелый. О, смотрите, какой он черный и чистый, пока мы по нему не походили. Кстати, очень хорошо на нем солнечный свет видно. Догоняй, догоняй! В общем, мы доделали все полы. И сейчас занимаемся электричеством. Пойдемте дальше. Ой, Ксюша уронила. Все, не бери в рот. Женя уже несколько дней сидит активно. Все изучает, читает, ищет, где что покупать насчет электричества. И вот еще, наверное, через пару дней поедет в Челябинск закупать всякие провода и кучу там различных штук, которые надо. Потом вам буду показывать, буду сама запоминать, как это все называется. Не знаю, меня хорошо видно или нет. Мне кажется, из-за тумана плохо видно. А еще я вас спрашивала в Инстаграм, куда я хожу. Кстати, кто не подписывался, подписывайтесь. Кто не подписался на мой аккаунт в Инстаграм, там больше всего всяких фоток. Блин, мне кажется, меня вообще не видно. В общем, многие угадали, да, я хожу на йогу. И я ходила на обычную йогу. А сегодня у нас первое занятие, они там отремонтировали комнату, и у нас первое занятие будет в гамаках. Это называется флай-йога. Я ни разу не пробовала, мне очень интересно, и вот сейчас пойдем. Раз, два, три, беги! В общем, отведу деток в садик, и потом у нас йога 8:30 начинается. Ксюш, вообще-то надо поворачивать. Да, туда. Бегом, бегом, молодцы! Лена, правда, у нас до сих пор не очень еще привыкла ходить, немного подкапризничает, но уже поменьше. Вот. Отведу к 8 в садик, и в 8:30 йога. Очень удобно сделали. Нет, Лена, нет. Ну давай, давай. Она же не перепрыгнет. Лен, обходи лужу, обходи. Вот так. И вдалеке такой туманище. Так прикольно. Ксюша спрашивает: мама, а этот пар, он кажется или он есть на самом деле? Лена все бежит, бежит. Мы пришли заниматься в гамаке. Наш замок, ой, наш замок сказала, наш зал. Закончились наши занятия, я иду домой, довольная, полна сил и энергии. Погода еще у нас сегодня налаживается, наконец-то были холода, сегодня 25 обещают, но с утра было холодно. В общем, флай-йога и обычная йога — это, вот, по-моему, вообще разные вещи, ощущения абсолютно разные, вот. Но мне очень понравилось. У них завтра будет открытие их центра, и будут уже начинаться занятия. Так что, кто из Уфалея, приглашаю всех, это очень здорово, очень полезно. Приходите. Так, включаем чайник, не выходя из-за стола. Все, греется.
Очень удобно. Сидишь, монтируешь, включил чайник. Сейчас вам покажу. Вот видите, он греется. У нас тут новый чайник от Redmond. И он такой прикольный, там есть разные игры, можно с детками цвета учить играть. Вот мы вчера вечером поиграли. Какой цвет? Зеленый. Какой цвет? Розовый. Лен, какой цвет? Синий. Синий. Какой цвет, Лен? Красный. Я тебе. А можно я? Какой цвет? Мама, можно я? Давай. Ксюша хочет нажимать. Нажимай. Лена, а ты смотри на чайник. Ты, Ксюш, нажимай и спрашивай Лену. Какой цвет? Желтый. Желтый, правильно. Какой цвет? Лен, какой цвет? Коты. Красный, Желтый. желтый. Смотришь, каким чайник загорается, такой здесь и нажимаешь. Быстрее нажимай. Правильно теперь. Правильно, давай, нажимай, неправильно. Вот, теперь угадывай. Лена тыкает. Все подряд. Быстрее. Лена, надо же смотреть, какой на чайнике цвет, и нажимать. Давай, Ксюш, смотри. Это оранжевый. Смотри внимательно на чайник. Запоминай, какие цвета. Перебой. Зеленый, Зеленый. Зачем запомнить? какой-то оранжевый. Теперь нажимай. Сначала синий был, потом зеленый, потом красный. Все верно, правильно. Также с помощью приложения можно посмотреть, сколько сейчас температура у чайника. Вот можно его вскипятить, можно нагреть. Здесь, кстати, есть разные режимы. Вот черный чай, зеленый чай, еще что-то. Даже детское питание. Можно менять подсветку в зависимости от температуры. Можно там ночничок, можно вот кипячение, например, когда он холодный, он такой. И когда он греется, он меняет цвета и нагреется. Там, ну, вы можете видеть и сами двигать, выставлять какой хотите. Например, холодный пусть будет у нас синий, горячий красный. И самое интересное, что здесь можно выставлять вот расписание, чтобы он по утрам, например, ну или когда вам нужно, закипал, включался и сам грелся. Я буду заканчивать этот влог. И еще раз в конце хочу пригласить всех желающих, кто живет в Уфалее. Завтра, 16 августа, будет открытие их центра, называется он «Жар-птица». Открытие будет в 8:30 утра по улице Уфалейская, 9, на 2-м этаже. Это бывшее здание КБО, поэтому приходите, там вам все расскажут, все узнаете. И все, с вами я прощаюсь, до новых встреч, поддерживайте меня пальчиком вверх. Всем пока!